Прости меня за то, что я смогла предать огню все то, что было нашим, что в голове моей теперь зола, горчащая, перегоревшая каша, обрывки фраз, обломки пустоты, иголки от осыпавшейся ели. Прости, что рядом спишь со мной не ты, и исполняешь все, что мы хотели, опять не ты. Прости мне огонек, зажегшийся в глазах чужой улыбкой. Ты мне сегодня более далек, чем замок неизвестный на открытке, хранимый в детстве в стопке старых книг. Прости, что я пишу тебе под утро, пусть в сердце ты надолго мне проник, пусть отзывается оно на имя гулко, но не с тобой мне суждено идти, и не с тобой возглавить бой чудесный за право продолжения пути, обруку в этом мире бессловесном, и не тобой наполнить колдовство, и не с тобою заводить потомство. Прости меня и в том числе за то, что я тогда продолжила знакомство, за то, что я любовь свою к тебе сумела пронести сквозь страх и нежность. Прости меня, что в пьяном октябре смогла себе позволить безмятежность. Прости, что твой нарушила покой, себя же доведя тем до смятения. Прости, что стала я чужой женой. Без твоего на то благословения.